кричаш, і святозарно буде народ твій воскрешений, і велик грех мира сего пред тобою, Дух Святой, скорбит сердце мое, но любящий меня дано дерзновение слышать мой голос и понимать его в утешение совершенно. Смотри, вот Сын мой грядет, не сотворенный и нерожденный первоначально от плоти, восседая на троне рядом с Отцом, Он самым незаметным жестом руки Своей способен созидать и разрушать звезды, успокаивать бездны черного неба и источники вод земных морей. Он воскрешенный теле, и тело Его, образ мироздания, подчиняет себе трилика времени, живое и умершее, небесное и преисподнее. Но человеку еще дана свобода выбора, и поэтому есть и зло в мире людей. Поэтому и приходит еще искуситель к неутвержденным и предлагает им использовать божественную их свободу во зло. Не могу я помешать душе вложить полученное от меня наследие в добровольное решение. Но и этому есть предел, заканчивается и свобода, и не остается больше золота в таланте, истончается сверкающий слиток. И если душа не купила премудрость при жизни своей, не вложила свободу свою в познание меня, и продолжение жизни за порогом смерти, она поступила безумно. Она, как блудный сын, не приумножает своим наследием духовное богатство, ибо, рождаясь на земле, человек приходит в мир с духовными ценностями в сердце, которые и дают ему стремление жить и развиваться. Такая душа, вложившая данные от меня силы в отрицание Бога и в процветание Вавилона, а не града моего, идет к падшим духам, которые на дне бытия погружены в свою тьму и чистоту. Их мир замкнута от источника жизни пространства. До последнего дня я зову их и вразумляю, но слышу глупый смех, в который так страшен, еще незримых ими врат ада. И тогда умолкаю я, и только скорбным взором иногда во сне касаюсь их сердца, и сжимается их душа, как маленький ребенок, проснувшийся от слез на коленях матери, но зовет в страшный ночной сад свой свирепый и огромный зверь мерцанием опаловых глазниц, и дерзкое дитя убегает от матери любящей на мертвый огонь кровожадного Авадона. Но ждет его растерзание и боль в пролитой крови. Вразумитесь, идущие горной тропой в уходящем дне, идущие без звезд и солнца одинокие путники, есть враг у меня, жаждущий смерти вашей. Сильнее он вас, как сильнее ветер хрупких крыл мотылька. Не плоть он, и посему зубы ярости его тверже алмаза и бронзы. Придите ко мне, все труждающиеся одиночества, ибо я знаю, как тягость вашу. Thank you.
великому колоссу вид его, очи его, свет вечной любви, что зовет вечное блаженство вдали идущего. Дух Святой, кроток я к приходящему ко мне, строг я ради спасения к уходящему от меня. И в сердце совершенное явление любви моей, Сын возлюбленный, в нем моя воля, сила и благоволение. Ангел грядущий, все будущее в нем, он царь грядущий, его есть град и величие, воскрешение мира старого.